Здравствуйте, друзья! Почти закончились праздники, но я думаю, что за первые 2 дня этих чудесных праздников вы получили в подарок любимый для себя цветок – это орхидею. Кто-то получил ее в первый раз и не знает, что с ней делать, а для кого-то, может быть, это 20-я и 30-я орхидея, и вы тогда прекрасно понимаете, как ухаживать за этим цветком. Но для новичков я создаю каждый год вот такое небольшое видео. Что же делать с орхидеей после покупки или вам ее подарили? Как за ней ухаживать? Вот одна из прекрасных орхидей. Для меня это новинка. Называется это орхидея клубничный пирог. Вот на ней мы и будем учиться, как же поступить с орхидеей после того, как она появилась у вас дома. Для начала мы осматриваем орхидею. Смотрим, какие у нее корни и есть ли они вообще. Здоровы ли листья? Нет ли на листьях каких-либо пятен, мокрых, прозрачных, желтых, черных? Если все в порядке, это просто замечательно. Внимательно приглядываемся к стволу орхидеи. Тут тоже нужно обратить внимание, нет ли каких-то почернений на стволе орхидеи. Опять же, это могут быть влажные пятна, вот на самом стволике. Или же черные пятнышки. Если орхидея чистенькая, и как нам кажется, а может быть так и есть, здоровая, переходим на цветы. Если на цветах нет никаких точек, точки могут быть зеленые, черные, черная точка с зеленым ореолом. Если есть такие точки, цветы удаляем, складываем в пакет и сразу выбрасываем. Это грибок ботритис. На цветок он на листья сильно не влияет, но на наши легкие влияет плохо. Плохо в каком плане? Грибок, когда выбрасывает споры во время дыхания, вот если мы подходим, нюхаем орхидею, ведь они же есть и ароматные, грибок садится на наши легкие и затрудняет наше дыхание. Это очень плохо. Так что если увидели точки, сразу аккуратно в пакет и выбрасываем. Ну а что же делать с орхидеей? Сразу пересаживать или оставить в покое? Вы выбираете. Я считаю, это мое личное мнение. Но оно подтверждается опытом, что орхидею после покупки не нужно сразу пересаживать. Чаще всего мы покупаем цветущую орхидею и дарят нам цветущие орхидеи. А когда орхидея цветет, то она не растет. А пересаживать орхидею желательно только в растущем вегетативном состоянии. И еще, я часто рассказываю, что пока орхидеи попадают к нам домой, они проходят длительный период перевозки, доставки к нам. Недавно вышло видео у московских блогеров, что рядом с Москвой появились теплицы для выращивания орхидей. Это замечательно. Но даже по России орхидеи все равно к нам откуда-то приезжают. И чаще всего в машинах. А в машине, конечно, нет освещения. Температура пониженная. Орхидеи после вот такого яркого света, как за мной, влажности в
помещении, там, где их выращивают, вот в этих темных, прохладных машинах испытывают большой стресс. И вот чтобы орхидея адаптировалась у вас, приспособилась к вашему освещению, к температуре в помещении, в котором она будет стоять, ей нужно дать прежде всего покой. Поставили на то место, где она будет стоять первое время, и стараемся наблюдать, радоваться ее цветению и не крутить, не поворачивать, не переставлять с места на место, потому что в естественных условиях орхидея всегда, всю жизнь живет на одном и том же месте и никуда не ходит, не гуляет, не переезжает, не бегает в поисках влаги, пищи, удобрений и всего остального. Она всегда находится на одном месте. И что для орхидеи очень важно, освещение у нее, но я не могу сказать, что в естественных условиях освещение одинаково. Утром одно, днем другое, вечером третье. Но она к этому приспосабливается. Вот так же и в наших условиях, наших квартир или домов, орхидея должна приспособиться к тем условиям, которые мы ей можем предоставить. Для нее важно освещение. Орхидеи любят яркий рассеянный свет, ну, как я уже сказала, покой и умеренный полив, особенно во время цветения. Но для того, чтобы поместить ее в это место, нужно произвести некие манипуляции. Во-первых, мы никогда не знаем, есть ли на орхидее вредители или нет. Поэтому я и сказала, хотя бы во временное место ее поставить. Что такое временное место? Это временное место называется карантин. Она должна стоять, ну, хотя бы как можно дальше от всех остальных цветов. Потому что, а вдруг, вот мы с вами посмотрели, вроде чистые листики, вроде все отлично. Но есть такие мелкие вредители, которых мы невооруженным глазом увидеть не сможем. Вот для этого и нужен карантин. Но даже в период карантина не нужно крутить орхидею, пусть стоит там, где вы определили это место. Потом можно будет или оставить ее на этом месте, или поставить в коллекцию, где у вас есть искусственное освещение. Орхидея уже перенесет последствия этих перемещений с наименьшим стрессом. А сейчас вот ей просто нужно успокоиться после вот этого переезда. Но что же мы делаем с орхидеей? Конечно, при перемещении орхидеи к нам у нее могут вот так подсохнуть корни. Вот видите? Запылиться листики. Может быть, здесь есть какие-то вредители, которых мы не видим. Очень часто перед отправкой опрыскивают орхидеи каким бы то ни было раствором. То ли от вредителей, ну, мы даже предположить с вами не можем, но чаще всего обрабатывают или фунгицидами от болезней, или от вредителей. И для того, чтобы стереть пыль с листиков, немного ее защитить от вредителей, не от стресса, я никогда не использую антистрессовые препараты типа циркон, эпин, рибаф и так далее. Это все гормональные средства, я не пользуюсь гормонами. Я пользуюсь вот любым калийным мылом. Их, наверное, с десяток сейчас. Для европейских слушателей это просто калийное мыло для цветов. А у нас они идут с названиями. Зеленое, дегтярное, горчичное. Любое мыло для цветов. Нельзя пользоваться кусковыми мылами. Или просто жидкими. Ну, вот кто-то пользуется ферри. В общем, мыло для мытья посуды для орхидей не подходит. Давайте скажу проще. Оно недорогое. Купите лучше мыло для цветов. На 100 мл воды нужно обязательно развести это мыло по чайной ложке. Я не буду отмерять чайные ложки, потому что я достаточно часто это делаю и уже определяю
какое количество мыла нужно развести. Ватный диск. Если у вас несколько орхидей, берете ватный диск и одну орхидею протираете одним ватным диском. Причем я стараюсь этот ватный диск опустить вот чистый один раз в этот раствор. И второй раз я этого не делаю. Ну или беру опять чистый ватный диск. И тщательно, с легким нажимом протираю листья со всех сторон. Аккуратно, стараясь не сломать лист. Обязательно протираю ствол орхидеи. Я не буду до конца все протирать, иначе целых 5 минут буду рассказывать, как протирать. Но вот обращаю ваше внимание, что при переезде часто держатели для орхидей покрываются вот таким налетом. Конечно, это плесень. Видите, даже я трогаю этот держатель, на камере, наверное, не видно, но сразу идет пыль, споры этой плесени. Поэтому аккуратно протираем и держатель цветоносов. Причем вот здесь-то можно нажать посильнее, чтобы убрать всю эту плесень. И, конечно, протираете ствол орхидеи, потому что он соприкасался с вот этими спорами. После того, как вы протерли держатель для цветоносов, листья этим диском больше протирать нельзя. Нужно взять опять чистый ватный диск и продолжить протирать листья. Но я не буду этого сейчас делать, я потом закончу с этой орхидеей. Теперь сухие корни. Вот эти сухие корни, которые сверху, они никогда не оживут. Их нужно обрезать до живой ткани, не задевая живую ткань. Вот так оставить буквально там миллиметров 5, не дорезая до живой ткани. Они не нужны, они не будут работать, они просто будут такими сухими веточками висеть здесь. Вот видите, не дорезала до живой. И еще можно часть корня отрезать. Смотрим опять. Нет, еще не живая ткань. Ну, здесь можно ошибиться и дорезать до живой ткани, но ничего страшного не случится. Вот так. Наводим порядок в горшке у орхидеи. Бывает так, что орхидея очень высоко засыпана грунтом. Или же в пазухах лежат кусочки коры. Вот из пазух кору точно нужно убирать, потому что это создает лишнюю влагу. Просто перекладываете эту кору в другое место. Вот здесь я увидела старый фласочный листик. Это гниющая органика или разлагающаяся органика. Ее нужно тоже удалять. И постараться убрать кору от шеи орхидеи, потому что шея орхидеи должна всегда находиться, ну, как бы на воздухе, в проветриваемом состоянии. Если будет большое количество коры, и вы польете орхидею, то вот эта шея и будет загнивать. Вот видите, как глубоко посажена орхидея. Вот постараться все кусочки коры убрать от шеи и освободить шею для проникновения воздуха. И знаете, на этом все. Пусть орхидея цветет, пусть радует своим цветением. И только после того, как она отцветет
и начнет расти, у нее появятся, вот это она наоборот, она сейчас закукливает корни, у нее появятся вот такие острые зеленые носики у корней, начнет расти листик. Вот только в таком состоянии нужно пересаживать орхидеи. Я сейчас не говорю о больных орхидеях. Ну, не все мужчины умеют выбрать орхидею, не все орхидеи идеально здоровые, и может приключиться, конечно, неприятное, когда начнут желтеть листья, опадать, но это уже болезни орхидеи. Здесь, конечно, нужно помогать чем-то орхидеи, но каждая болезнь требует индивидуального подхода, поэтому рассказывать сейчас о том, как болеют орхидеи, я не буду. У меня есть такая орхидейка, которую я тоже недавно купила, буквально, наверное, неделю назад. У нее опадают листики, я покажу вам уже после праздников, что из этого получится, и расскажу, как можно в этом случае помочь орхидее и нужно ли. Самое главное, нужно ли помогать? Ведь причины для падения листьев могут быть разные. Это может быть болезнь, а может быть совершенно другая причина. Но для здоровой орхидеи вот этих манипуляций достаточно для того, чтобы она у вас хорошо себя чувствовала, адаптировалась, радовала вас цветением и хорошим ростом после цветения. А мы, как всегда, будем наблюдать за всеми орхидеями. Надеюсь, что орхидея будет прекрасно себя чувствовать. Мне уж очень хотелось такую орхидею, клубничный пирог. До новых встреч, друзья! Увидимся на канале.